Привет, дорогие друзья! Меня зовут Марина, и я медиатор музея станка. Сейчас мы с вами находимся на входе в выставку «Как звучит книга». Вчера у нас проходила экскурсия на эту тему. Ссылку оставлю ниже в описании, и вы сможете ее посмотреть, если вдруг не видели. Эту экскурсию проводил мой коллега, а также прекрасная жительница нашей выставки, голубая гусеница. Вот она, поздоровайся! Привет! Она очень милая, дружелюбная и всегда с хорошим настроением. А сейчас у нас с вами пройдет мастер-класс по леттерингу, в общем-то, в каком стиле и сделана наша вывеска. Я на мастер-классе буду писать название выставки нашей, так как это вижу я. А вы, в свою очередь, можете написать абсолютно все, что угодно. Например, «Ура, наступило тепло» или «Весна 2020», «Хочу гулять», «Нет карантину», что-то подобное. Для мастер-класса нам нужны абсолютно простые материалы. Это лист бумаги, также фломастеры, либо карандаши или ручки, что вам больше нравится. В конце мастер-класса у нас получится примерно вот такая вот вывеска. Посмотри повнимательнее. Тебе нравится? Отлично, значит, будем делать именно это. Я выбрала стили. Это заключение в силуэт и также смешение стилей. И начнем, в общем-то, рисовать. Сначала рисуем силуэт, в который будем заключать нашу надпись. Это будет такая развернутая книга. Для того, чтобы книга выглядела объемной, как живая, мы нарисовали вот здесь вот такие краешки, развороты. И теперь добавим полосочки, это будет как будто листы нашей книги. Дальше мы приступаем уже непосредственно к написанию, нарисованию наших букв. Я хочу сделать нашу букву К красную. Она будет похожа на воздушный шарик. Рисуем силуэт. Обозначаем, где у нас примерно будут блики, как на шарике бывают. Так. И один в уголок. И дальше уже закрашиваем всю остальную поверхность. Так как у нас выставка посвящена нескольким книгам, это «Волшебник изумрудного города», «Алиса в стране чудес», «Гарри Поттер», «Мумий-тролли» и «Маленький принц», я решила добавить несколько букв в стиле наших книг. И вот следующая буква «А», она будет зелененькая, угловатая, как изумрудик. Следующая буква у нас будет вредная, и она будет вся такая колючая. Для этой буквы я выбрала коричневый цвет. И начинаем ее рисовать, нашу колючую и вредную букву. На нашей выставке представлена книга «Гарри Поттер».
И следующая буква у нас будет в таком змеином стиле. Мы берем зеленый фломастер и начинаем выводить букву «З». Рисуем такой хвостик, как будто раздвоенный язык змеи. И дальше такую закрученную букву «З». Следующая буква будет пузырчатая. Поехали! Рисуем силуэт буквы «В». Нарисовали силуэт, но для того, чтобы она получилась немножечко пузырчатая, мы ее заполним не полностью, а будем рисовать такие кружочки. Следующая буква у нас еще не поняла, какого цвета она хочет быть. Она такая с двойным настроением. Дальше у нас будет такая же яркая буковка Ч. Следующая буква у нас тоже будет похожа на большой воздушный шарик. Рисуем букву И. Теперь настало время такой большой утверждающей буквы Т. Так как у нас приближается лето, эта буква у нас будет в таком летнем стиле. Следующая буква у нас опять К. Так как совсем недавно закончилась зима, у нас есть еще одна буква, которая не успела оттаять. Это будет буква Н. Рисуем силуэт буквы Н. Для того, чтобы нам нарисовать то, что наша буква замерзла, показать это, просто сделаем такие штрихи, как будто тут еще осталось налить. Следующую букву как будто просто взяли и большой кистью нарисовали, махнули пару раз и готово. Буква у нас написана широкой кистью, то сначала нарисуем какие-то границы ее. И теперь заполняем ее цветом, делая такие штрихи. Продолжаем писать наше слово. На очереди буковка Г. Следующая буква у нас очень радуется, наконец, наступившему теплу
поэтому она будет такая приятного розового цвета. Так как выставка у нас называется «Как звучит книга», мы добавим на фоне парочку нот. В итоге у нас получилась вот такая вот яркая вывеска. А мне очень интересно посмотреть, что же захотели нарисовать именно вы. Все свои работы вы можете присылать на нашу почту, адрес будет указан ниже в описании, а также вы можете выкладывать их в соцсети с хэштегом «Не скучаем с музеем станка». Дорогие друзья, я и наша жительница выставки «Гусеница», проходи сюда, мы прощаемся с вами, увидимся на нашем канале завтра в 2 часа. Пока-пока!